Отошел буквально недалеко от трассы, и обратите внимание, следы птиц. Вот видите, это или глухарь, или куропатка, вот что-то из них. Я сегодня с собой определитель не взял, но данные следы можно будет посмотреть даже дома. Вот видите, они идут. А рядом следы белки. Вот они. Ну идем дальше, посмотрим. Решил, ребят, я картошечку запечь. Конечно, с костром повозиться пришлось. Все вообще абсолютно сырое. И вот еще толком не разгорелось. Пока вот трухлявую березу разжигаю, посмотрим, что получится. Ну вот, натянул плащ-палатку. Конечно, место до конца не расчистил. Сделал такую вот сидушечку. Здесь вы видите, моя с прошлой зимы осталась самодельная сидушка. Очень помогает в работе вот такая пила, о которой также у меня есть обзор. Очень удобная штуковина. Ну, собственно говоря, как-то так. Сейчас разгорится по-нормальному. И более сырых дров сюда подкину, будут просушиваться. Ну и в процессе буду включаться. Картошечку буду в фольге запекать. Посмотрим, что у нас с вами получится. Да, ребят, процесс идет тяжко. Все сырое, абсолютно вообще. Только разгорается, подкладываешь сырые, опять подзатухает, просушивается. Но, в принципе, с другой стороны горит, угольки образуются. Сейчас главное сделать углей под картофан. Ну, а потом уже сидеть и наслаждаться. Вот. Так, вроде все нормально. Не холодно. Можно было, конечно, поближе к тенту развести костерок. Ну, в принципе, и так нормально. Особенно, когда ветер сюда дует, поддувает. Все тепло идет сюда. Пока все нормально. Я думаю, скоро уже и картошечку будем закладывать. Это все прогорит. Еще одну партию, может, подложу, и будет нормально. Там, ну, эти угольки уже есть. Супер. Ребят, пока, как вы видите, костерок горит, образуются угли. Я сижу вот в таком формате. Глаза, конечно, красноваты. Дымом попадает немного, когда ветер на меня. И в этом плане, конечно, вот немножко неудобно. Ну а так, в принципе, тепло. Вот видите, я сижу, отражает нормально. Система работает. Все четко. Вот. Ну, сейчас догорит, как я и говорил. И туда положу картошечку в фольге. Замечательно. Выход короткий, но по эмоциональной составляющей вообще классно. Здесь у меня чай, иван-чай и немножко ягод, которые, в принципе, собирал летом. Храню я их в замороженном виде. Вот видите, кипит. Так что минут через 5, я думаю, будет приятное чаепитие. Чай, ребята, получился вообще на славу. Я уж почти выпил котелок свой. Наваристый какой-то, вкусный вообще. Ну и вот потихоньку стал с одной стороны костерок уже тушить. С одной стороны. Ну и сейчас достану картошку. Еще пару минут полежит. Вон видно даже фольга. Наверное, уже готово. Ну как-то так. Выход
сегодня удался. Все нормально. Кто, ребят, смотрел, всем спасибо. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь. Ну, я сейчас достану картошку, съем, уберу место, то есть тушу костер, засыпаю все дело снегом и домой. Вот видно, что уже в лесу становится так слегка темновато. Так что всем всего хорошего, ребята. Пока. Вот, ребят, вот так я оставлю за собой место. Видите, тут все засыпал снегом. Хотя зимой и невелика вероятность различных нюансов. Но, тем не менее, я привык, чтобы все было нормально. То есть засыпано, потушено. Все четко. Ну и вот картошка. Одну я развернул. Горяченькая. Видите, еще бы немножко передержал, уже подгорело. Горячая. Запах вообще. То есть она вот именно печеная получилась. Вот мягенькая, видите, продавливается прям легко. Полусварилась даже как-то. Ну вот сейчас эту съем, ту съем. Собираюсь сюда домой. Запах вообще и костром, и картошкой. Просто класс. Все, ребят, теперь пока.